Вот, смотрите, ребята, какой прекрасный судачок. Вот он какой. Тут, наверное, трешка смело. Прекрасный. И еще у нас на Кукане. На Кукане еще два отличных и один бершик. Но это просто трофей. Вот он. Линейка 50 сантиметров. Вот они, судаки эти. Они не помещаются в сумку просто. Вот они. Смотрите. Это судаки все за кило. Вот они какие прекрасные судачки. Ну, бершаков взяли чисто пожарить, вкусненьких. Несколько штук. Отпускали, конечно же. Меньше килограмма судаков отпускали. Вот так вот. Вот так порыбачили. Голова не умещается.